полной уверенностью и гордостью относим Александра Матросова, о подвиге которого слышал каждый. Недавно было открыто и доказано, что настоящее имя Матросова – Мухамедьянов Шакирьян Юнусович. Родился он 5 февраля 1924 года в деревне Кунакбаево Учелинского района Башкортостана. Когда мать умерла, Шакирьяну было не больше 6-7 лет. Спустя какое-то время отец привел в дом другую жену, у которой был свой сын. Жила семья бедно, и Шакирьян ушел из дома. По некоторым данным, он попал в детприемник, распределитель по линии НКВД, откуда его направили в Мелекес, ныне Димитровоград Ульяновской области. Там и появились его, так сказать, первые следы, и там он уже был Сашкой Матросовым. Дело в том, что в то время в среде беспризорников существовал закон. Русским среди них была совсем другая цена, а националов притесняли. Поэтому, попадая в детдома и колонии, подростки, особенно мальчишки, старались изменить свои родные имена и фамилии. Кроме того, устраиваясь в детдом, Шакирьян якобы сказал, что родился в Мелекесе. Позже, уже будучи в Ивановской режимной колонии, Сашка со смехом откровенничал, как назвал родным местом город, в котором до этого ни разу не был. Это несколько приоткрывает завесу, откуда впоследствии именно Днепропетровск во всех справочниках и энциклопедиях назывался местом рождения Матросова. В Ивановской режимной колонии у Мухамедьянова было несколько кличек: Шурик Шакирьян, Шурик Матрагон, так как он любил носить бескозырку и матросскую форму, и Шурик Машинист. Это было связано с тем, что он много путешествовал. С первых дней ему там не понравилось, и он сбежал обратно в детприемник. Через 3 дня его вернули назад. В 1939 году, после окончания школы в детском доме, Матросова отправили в Куйбышев на вагоноремонтный завод. Там ему якобы тоже не понравилось, и он ушел, не попрощавшись. Вновь следы Матросова всплыли осенью 1940 года в Саратове, а в конце сентября 1942 года в группе других новобранцев он оказался в Краснохолмском военно-пехотном училище под Оренбургом, а в январе 1943-го весь курсантский состав был направлен рядовыми на пополнение фронтовых частей. По некоторым данным, уходя на фронт, Сашка заехал в свою родную деревню и, по словам очевидцев, сказал землякам: «Если я погибну, ищите меня под именем Александр Матросов». Легендарный подвиг татарина Шакирьяна Мухамедьянова или Александра Матросова во время войны повторило более 100 бойцов. Среди них более десятка воинов-татар. Напомним, что зимой 1943 года у деревни Чернушки Псковской области Шакирьян Мухамедьянов заставил замолчать вражеский пулемет. Исследователи расходятся лишь в дате и деталях. Вот как описывает события того дня газета «Ветеран» от 5 февраля 2004 года. Гвардейцы не знали страха в бою, но взять Дзот не удалось. 3 автоматчика, которые пытались поближе подползти к Дзоту, пали смертью храбрых. Тогда поднялся связной командира роты комсомолец гвардии рядовой Александр Матросов. «Я пойду», — сказал он решительно. Старший лейтенант Артюхов, командир роты, пристально посмотрел на воина, обнял его и коротко сказал: «Иди». И гвардеец с автоматом, гранатами стал пробиваться к проклятому Дзоту, который мешал батальону, родной роте, товарищам продвигаться вперед. Он знал, что в бою дорога каждая секунда. Матросов напрягал все свои силы, чтобы быстрее подобраться к Дзоту. Его заметили. Пули стали решетить снег то впереди него, то позади. Двигаться было опасно. Но как только струя пулеметного огня отводилась в сторону, Александр продолжал ползти вперед.
Вот уже близко и вражеская огневая точка. Одну за другой гвардеец бросил 2 гранаты. Они разорвались у самого дзота. Пользуясь заминкой врага, Матросов поднялся и сделал прыжок вперед. Но опять из амбразуры показались вспышки выстрелов. Пришлось залечь. Гранат больше не было. И патронов совсем немного осталось в диске. Прошла еще минута. Матросов скинул автомат и дал по амбразуре очередь. Там в дзоте что-то взорвалось. Вражеский пулемет смолк. И вот Александр поднялся во весь рост, вскинул над головой автомат и крикнул, что силы было своим товарищам: «Вперед!». Как один встали солдаты с заснеженной земли и ринулись вперед. Но тут же они вынуждены были залечь, так как вновь ожила вражеская огневая точка. И тогда Матросов рванулся вперед и грудью своей, сердцем своим припал к черной амбразуре. Великий подвиг гвардейца послужил сигналом к атаке. Путь был открыт. Быстро покончили и с дзотом. А еще через несколько минут взяли и деревню Чернушки. Вскоре над этой маленькой деревушкой был водружен флаг страны за свободу, славу и честь которой отдал свою жизнь комсомолец Александр Матросов. Боевые друзья стояли рядом с дзотом, на снегу у которого олела под солнцем кровь их товарища, комсомольца-гвардейца Саши Матросова. У солдата из кармана достали комсомольский билет. Простым карандашом написали на нем: «Лег на огневую точку противника и заглушил ее. Проявил геройство». Совершение этого героического поступка не вызывает сомнения, но о самом человеке до сих пор историкам ничего не было известно. Большую работу в этом направлении провел писатель Рауф Насыров, который и узнал настоящее имя Матросова. Отрадно, что хотя бы и позже герой Советского Союза обрел свое настоящее имя. Конечно, для России, где еще сохранились улицы и площади, носящие его имя, это открытие не нужно. Но для татарского народа и маленькой деревушки Кунакбаева официальное признание того, что Александра Матросова звали Шакирьяном Мухамедьяновым, равносильно найти сына, причем одного из достойнейших в своей истории.